Здравствуйте, дорогие друзья, любители каминов. Millafire Company снова с вами. Сегодня покажем, как работает камин с горелкой Millafire с дистанционным управлением. Керамическая горелка Millafire с дистанционным управлением позволяет управлять газовым камином абсолютно полностью на расстоянии. Включение осуществляется с помощью двух кнопок, при нажатии которой включается сначала пилотная горелка, затем включается и основная горелка камина. Все происходит абсолютно автоматически, то есть при нажатии двух кнопок на пульте дистанционного управления вы включаете газовый камин. Сначала вы понаблюдаете за тем, как работает этот газовый камин, оснащенный керамической газовой горелкой Millafire A620. А в конце этого видео вы увидите и чертеж этой горелки, размеры и так далее. Смотрите. Этот газовый теперь камин использовался непродолжительное время как просто обычный дровяной камин. То есть он изготовлен из кирпича, топка изготовлена из кирпича. И в качестве топлива там служили обычные дрова. Затем владелец решил избавиться от всех хлопот, связанных с использованием дровяного камина, и сделать более комфортный вариант, то есть переоборудовать обычный дровяной камин в газовый. Обратившись к нам, он купил газовую горелку A620, и в очень короткое время, в течение нескольких часов, этот дровяной камин был переоборудован в камин газовый. Обратите внимание, что горелка декорирована керамическими дровами. То есть на поверхности этой горелки уложены 6 штук керамических поленьев. Горелка была просто вставлена в топку этого газового камина. Фронтальная панель, которую вы видите перед собой, закрыла все приборы управления, расположенные по этой газовой горелкой. И в итоге совершенный газовый камин, которым можно управлять при помощи пульта дистанционного управления, и который не требует абсолютно никакого обслуживания. Все зависит только от наличия газового топлива. Не забывайте делиться с друзьями, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Мы всегда к вашим услугам, обращайтесь. Можно через сайт millafire-lux.ru или при помощи контактных данных, указанных в описании. Всего хорошего, до свидания. Спасибо, что были с нами.